Сопки нарядились в праздничный наряд. Все деревья в белых малицах стоят. Бабушка! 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 А что ты делаешь? К пряжу приду. Зачем? Новую одежду для елочек шить буду. А зачем? А чтоб красиво в лесу было. Зачем красиво? Да чтобы сердце радовалось. Вот наденут елочки новую одежду и станут белыми-белыми, нарядными-нарядными. Ну и что? А вот посмотрит человек или зверь на мои елочки, и не так тяжко ему будет коротать длинную полярную ночь. Можно я? Я тоже хочу. Давай, давай. Так. И хоп! Ой! Ну ничего, ничего. Пробуй еще раз, пробуй. Малыш, нет! Ничего я для других делать не буду. Очень нужно. Ну, да так же нельзя. Можно. Я для других стараться не буду. Я для себя стану. Вот. Не буду я с тобой спорить, внученька. А только тем, кто для себя живет, самим никакой радости-то нет. Бабушка! Уж я-то сумею повеселиться! Я снежинки вихрем закружу, в нос и уши снег напорошу. Шапка с головы слетит долой, у меня характер разорной. Никому не буду помогать, лучше веселиться и играть. И не надо вовсе мне друзей, давай гораздо веселей. Вот так. А что это ты, внученька, в лес-то гулять не идешь, а? Все дома да дома? Да, что я там делать буду? Как что? А вот поди-ка поиграй с медведем Унтамом. Унтама лежебока. Я ему в нос дула, он все спит да спит. Ну, тогда займись волком Лоухи. Лоухи? Лоухи за оленями гоняются, со мной не играй. Хватит дома без дела сидеть. Вот слетай-ка в лес и принеси мне пряжи, а то моя уж скоро кончится. Ну вот, придумала, пряжа у нее кончается, летит Да теперь. что же это такое? Непослушная какая стала, а? Я вот смотри, рассержусь. Да ладно, полечу. Вот и лети. Лес, ну что это? Чего? Чего? Ну-ка, лети. Ой! По лесу бежит олень, море плавает тюлень, ай-ей-ей. Птица в небе высоко, рыба в речке глубоко, ай-ей-ей. Холодно в лесу зимой, хворост я несу домой, ай-ей-ей. О! Ну и холод. Заберу-ка хворосту побольше.
что будет. А хочешь, я с тебя шапку сдую? А? Попробуй сдуй. Да сдую, сдую! Сейчас сдую! Вот так вот! Что ты? Ты чего? Сдула! Почти! Вот. Ты чего? Ничего, игра у меня такая! Плохая игра. Хорошая игра! Так не играю. Хочешь? Да другие не играют, я играю! Хочешь, я тебе за шиворот сейчас снега насыплю? Ага. Ну, как, весело? Мама говорит, метель идет, ветер, домой иди. Правильно мама говорит. Нет, погоди. Давай еще играть, а? Давай. Как? Ну, давай. О! Хочешь, я тебя за нос ущипну, а? Не очень. Пойду я. Ну, вот так всегда. Никто со мной играть не хочет. А я маленькая. Со мной играть надо. Глупая ты метель. Кто ж так играет? Сам глупый меня. Как играют? Хочешь? Научу. Правда? Да. Научи. Будем играть в прятки. Да. Я буду прятаться, а ты меня искать. О, поняла. А потом я тебе шапку сдую. Нет. Когда ты меня найдешь, будешь прятаться сама. Так, Ой, хорошая игра. иди к дереву. Ну, зачем? Иди. Закрывай глаза и считай до 10. О, ладно. Ага. Раз, два, три. Метель! Ага. Ты не подсматривай. Честно играй. Ладно. Прячься. Раз, два, три, 8, 6, 3, 2, 5, 18. Ты где? Эй, я тебя не вижу. Ушел? Игра, говорит, а сам ушел. Научил, говорит, а сам удрал. Игра, говорит, прятки, говорит, научил. Метель, Ой, ты что, ревешь? кто ревет? Никто не ревет. Ты что так прячешься, что я тебя найти не могу? Ты так прячешься, чтоб тебя видно было. Вот еще выдумала. Так это не прятки, а пытки какие-то будут. Да. Ну все, теперь я буду прятаться, а ты вот считай. Ладно. Только не плачь. Ладно, не буду, а ты тоже не подсматривай. Не буду. Не будешь? Раз. Как же мне его перехитрить? А. Если я на дерево спрячусь, он меня сразу найдет. А если на дерево? Ищи меня, человек-птиц! 10. Метель, ты спряталась? Я иду искать. На опушке теплый день, по лесу бежит олень.
Метель! Только посмотрите, а! Что ж такое делается-то, а? Сплю! Никого не трогаю! Да, так нет. Приходит какой-то мальчишка и лапой по уху. А? Извините меня, я нечаянно! Нечаянно? Я вот тебе сейчас как тресну по башке и скажу нечаянно. Понравится тебе, да? Нет. Я не хотел! О, не хотел. Не хотел, а сделал. А разделал, вот. Разделал должен я тебя наказать. Мальчишка, иди сюда. Ты сюда, говорю! Не пойду! Ты сюда! Я больше не буду! А ну иди сюда! Послушай! Он дама! Ну, Вот. ты его прости, он не хотел, он меня искал. Что он искал, он уже нашел. Мальчишка, ну иди сюда! Он дама, он же извинился. Да, я вот ему сейчас только извинюсь, долго помнить будет. Иди сюда. Ну, стой, дама. Ну, придется мне с тобой поговорить. Ой, держись, он дама, держись. Чего? Пойди, не надо. Хулиганы, окаянные. Будешь еще нас задирать, а? Шатайте тут по лесу. Ой, нам медведям спать мешают. Ты не сердись, он дама. Мы ж хотели по-хорошему. Ты сам первый начал. Чего? Он первый начал, а я вообще спал. Да извини меня, медведь! Я тебя обидеть не хотел! Я метель искал! Он меня искал. Да! Да кто же это сам? Кто же это сам метель ищет, а? Играли мы! Прятки мы играли, вот. Игра такая. О! Медведь! А хочешь, я тебе свои рукавицы подарю, а? Чтобы лапы не мерзли! Старый, небось, рукавицы. Да нет, новые! Отцовы тебе в самый раз будут! Бери! Бери. Ну, если так, то ладно. Ну, мы ж понимаем. Ну, ладно. Ты полезай в свою берлогу. Я тебя снежком присыплю, чтоб тебе лучше спалось. Ой. Бьется в небе снежный рой, засыпай, медведь, и я постарайся, дорогой, громко не храпеть, и я в колыбели снежной пусть приснятся сны, и я крепок сон медвежий будет до весны, и я медведь, ты ничего, покладистый попался. А ты без рукавиц-то не замерзнешь?
Ерунда. Я привычный. Ой-ой, привычный он. Да. Видела я, как ты испугался, когда он на тебя зарычал. Кто я? Да. Да моего отца любой зверь в лесу боится. О! Ой, кто отца? Ха, а кто тебя? Ой, спустил бы он тебе штанишки и сыпал десяток горячих. Кому? Мне! А кому же еще? Горе, Да. охотник. Все-таки ловко я от тебя спряталась, да? Да если б не медведь, то я бы тебя в раз отыскал. О! Да никогда ты меня не отыскал. Кто бы отыскал? Ты вообще наверх не смотрел. А ты не по правилам играла. Мы на деревьях прятаться не договаривались. Договаривались. Не договаривались. А ты вообще посмотрела? Что? Да? Ну знаешь, играй сама. Мне таких товарищей не надо. Ой-ой-ой, и без тебя обойдусь, подумаешь! И беги, горе-охотник! Спасибо, сказал, что выручила. Побежал. Даже свой хвост забыл. А если хворост забыл, значит вернется. Нет, не вернется. Гордый он. Эх, осталась я опять одна. Бабушке до меня дела нет. Лохи бегает. Там он спит. Эх, зря поругалась. А что, если с ним помириться? Я ему хвост принесу и помирюсь? Я ему хворост принесу и помирюсь! Тер, подожди меня, Тер! Придумала тоже наверху прятаться. Ты так кто ж тебя на дереве-то найдет? Ха, на дереве ни почем не найти. Мальчик, повезло. Мальчик, наверное, лучше, чем олень. Правда, олень больше. Но мальчик, наверное, вкуснее. Дед, ну прятки на земле играют, а не на сосне. На сосне белка живет, росомаха живет. Ха, ну я же не белка. Рассудительный мальчик, симпатичный. Ха! А может еще на небе прятаться будем? Нет, на небе звезды живут, люди на небе не живут. Какой умный мальчик, в звездах разбирается. А можно еще и в озеро залезть вместо рыбы. Ищи меня там под корягами. Что тогда будет? Плохо будет, никого не поймать. Да, что за игра, если никого не поймать? Плохая игра, никуда не годится. Это вы сказали, не годится. Я? А что, не так? Ну, поговорили и хватит. А сейчас будем ужинать. Спасибо, я не хочу. Если я говорю будем ужинать, значит будем ужинать. Да! Эй, стой! Да. Впрочем, ты можешь отказаться, но я очень хочу есть. Спасите!
Бросай, кому говорят, мне некогда. А я не спущусь! Но ничего, ничего. Придется подождать. Замерзнешь, сам свалишься. Я под деревом сижу и добычу сторожу, я добычу сторожу и под деревом сижу. Если свалится мальчишка, я его не пощажу. Очень вкусные бывают мальчики, съешь такого и оближешь пальчики. Эй, там, наверху, ты еще не замерз? Ничего, спасибо! Ничего, ничего, ты же без рукавиц. Замерзнешь, свалишься. Ерунда! Я привык! Долго он не усидит, обязательно следит. Чуть подмерзнет и, конечно, прямо в пасть тебе угодит. Ах, как ждать я не люблю, но приходится, терплю. Если мальчик не сорвется, я ведь дерево свалю. Эй, мальчик! Мальчик, ну что же ты мучаешься, мерзнешь и меня мучаешь? Слезай! Чего зря время потянуть? Куда торопиться? Слезай, говорю! Тим! Привет, Лухи! Привет! Слушай, ты не видел мальчика по имени Тим, а? Нет, нет, я не видел. Больно мне надо какого-то мальчика видеть. Я здесь. Тир? Ты что там делаешь, Тир? Меня волк съесть хочет, я спасаюсь. Как же так, Лоухи? Ты же говорил, что не видел. Но это же мальчишка! А ну-ка, уходи отсюда. Чего? И не подумаю. Это я его на дерево загнал. Это мой ужин. Ах так! Не уйдешь, Лоухи? Не уйду. Ну, держись. А, испугался. Вот тебе! Ты что? Ты что делаешь? Ой, ой, помогите! И больше мне не попадайся! Слышал? Ой, Тим, слезай скорее, скорее! Я мириться пришла! Давай! Ты меня прости, пожалуйста! Я хочу в прятки играть! Давай! Я не могу. Я замерз. Руки замерзли, пальцем пошевелить не могу. Ой, а что ж теперь делать-то? Костер бы развести, погреться. Костер? А хворост я в лесу оставил. Хворост! Да здесь он! А, вот он твой хворост! Вот! Я его принесла! Ага. Вот он. Не загорится. Уголька нет. Есть угольки! Даже два! Я когда к тебе летела, в дупле два огонька видела! Тут недалеко! Полетели! Ну, ты чего? Ой, хворост, держись! Так, стой! Вот так. Ну, полетели! Вот оно, это дерево, видишь? А угольки вон там, видишь? О, чудное дело! И правда, угольки! Ну, я же говорила. А как это дерево не сгорело?
веточку. Веточку сунуть в угли. Веточка загорится, загорится их хворост. Вот. Все, поняла. Сейчас я возьму веточку и веточку сунуть в угли. Ага. Раз, два. Безобразие! Безобразие! Да слыхано ли это дело веткой прям в глаза? Что это за шутки такие? Да это сова, тухлы. Я ей, кажется, в глаз попала. Кажется? Хорошенькая кажется. Ведь прям в глаз мне. Веткой. Мы думали, это угольки. Угольки? Ага. Ничего себе угольки! Мы не думали. Прости меня, сова, я совсем не хотела. Не хотела. Не хотела. Безобразие. Надо же. Вы не сердитесь на нее. У меня за пазухой есть горбушка хлеба. Хлеба. Хотите, вам отдам? Хлеба? Хлеба. Хочу хлеба. Вот. Давай. Ну? Стеклиться не могу. У меня руки замерзли. Замерзли? Да как же ты их отморозил-то? Ты все из-за волка. Он на дерево залез, волк его съесть хотел, вот он руки-то и отморозил. Что вы говорите? Ой, как интересно. Руки отморозил. Что интересно, О! горе одно. Эй, давай свои руки мне под крылья. У меня тепло под крыльями-то. Валит с неба снежный пух, много снега намело, а под крыльями тепло. Смотреть не могу. Смешно все-таки с этими угольками получилось, да? Смешно? Ой, Кому смешно, а кому и не очень. Смешно. Ну что, согрелся? Согрелся? Согрелся. Ну, хлеб-то давай. Сейчас. Сейчас. О, Держите. Спасибо. спасибо. О, да нужно мне это ваше спасибо. спасибо вам. Смешно с этими угольками. Да, угольки. Ой, да. Ну все, давай теперь в прятки будем играть. Давай. Ой. А мне домой пора. Домой? Да. А как же я? А ты завтра приходи. Завтра будем в прятки играть. Будем обязательно. Ну да ладно. Ну ладно. Давай я тебя провожу, давай. Води. Пошли. Ой, стой. Стой. Туда. Да, пойдем. О. Темно стало. Дороги не видно. Она спряталась. Вот так. Подожди, сейчас. Так. Сейчас. Что делать-то надо?
придумала. Стой здесь, никуда не уходи. Я сейчас. Тих, подожди меня. Я здесь. Я заблудился. Я пропаду. Ну вот где она? Ни о чем нельзя попросить. Слетай, говорю, за пряжей. Ни прямо, ни... Ну, совсем от рук отбилась. А до родной бабушки ей и дела нет. Бабушка! Бабушка! Ну, что ж ты долго так? Бабушка, мальчик один в лесу заблудился. В темноте дорогу найти не может. Мальчик? Какой мальчик? Хороший мальчик. Он. Ну, что же он в лес один пошел? За хвостом, бабушка. Выручать его надо. Выручать? Не узнаю я тебя, внученька. А тебе-то до него какое дело, а? Как это? Друг это мой? Друг? О, Да, бабушка, я его и от волка спасла, и от медведя. ты спасла мальчика? А сама говорила, что ни для кого стараться не будешь. Вот сам в беду попал, сам пусть и выпутывается. Бабушка, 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 погоди, погоди, бабушка. Бабушка, это я раньше глупая была. Помоги, бабушка. Ведь тут человек пропадает. Конечно, помогу. Но ты-то поняла теперь, что для себя одной жить нельзя. Поняла, бабушка. Ну, только как мы ему поможем, мальчику-то твоему? А я придумала. Ты открой шкатулку с небесным огнем. Пусть он над лесом загорится, светло будет, и мальчик Тир найдет дорогу домой. Ну что ж, будь по-твоему.
Duvo, cuori duvo, Mirko Duvo, cuori duvo, kuulla hiena neitä kanta, kuulla maata rahkuiana, hiena lämmin vuokka jääni, tamjus kotiin jääni, tamjus kotiin jääni, hei on lojo, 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 hei on lojo.